Місці то й школа в пошані. Як він скерує, так і підуть діла. Тож особливо йому шанування. Слово для привітання надається директору школи Звірюва Михайло Васильовича. дорогие родители, дорогие все работники школы, сегодня такой прекрасный день. День 1 сентября. Кажется, вчера совсем недавно у нас прозвучал последний звонок. Пролетело прекрасно лето, но прекрасная жизнь в школе не прекращается, она продолжается. Ребята, вы подросли, вы окрепли. Вы пришли в школу учиться дальше. Что же мне хотелось вам сказать и пожелать? Ребята, слушайте внимательно. Вот стоят учителя, воспитатели, все работники школы нашей. Запомните, их добро, их труд, их душа настроена, чтобы вам было тепло чтобы у вас было все спокойно. Понимайте это и цените это добро своим отношением, своим культурным поведением к этим людям. Всем понятненько. Да. Поэтому, поэтому я хочу и желаю от всей души всем присутствующим, и вам, детки, и вам взрослые, и уважаемые родители, крепкого здоровья, в Благополучия во всем. Всего самого прекрасного, но и самое главное, как всегда. Пусть Господь Бог во всем бережет. Привет, дорогие первоклассники! Также пришли их батьки. Слово для привітання Ведьбать надається Сергею Володимировичу. Здравствуйте, дети, учителя, родители. Поздравляю всех с 1 сентября. Это день день знаний, день открытых дверей в школе. Желаю, чтобы вы хорошо все учились. Первоклассники, девятиклассники, ну, первого по девятый класс. Также учителям, чтобы хватило им терпения и сил. И никто никогда не болел, и учились, и набирали знания. Спасибо большое. Першокласникам стати трошечки поразним. Але в цьому їм допоможе їхня друга мама, це їх перша вчителька, яка буде зігрівати любов, турботу, кохання, яка буде зігрівати коханням, турботою, ласкою, яка буде їх направляти на вірний шлях. Тому зараз першок, першачки, слухайте, будь ласка, уважно наставлення, які вам дасть ваша перша вчителька. Слово для привітання надається Олені Константин. старатися з вами, тому будемо гарно, як вчитися. І ось нам сьогодні солодкий сюрприз дасть, передасть нам солодкий сюрприз свій другий клас. applaud Давайте да положим, первый класс. Слово надается девятым

За все, за все полка спасите, и квитят тебя чирые души. Очень важно не сказать однажды, обещаю также.